Всем привет! Вы на канале Даша и Ева ТВ. Сегодня я буду готовить кекс с бананом. Для этого нам понадобится сода гашеная уксусом, 2 столовые ложки чайной ложки какао и тарелочка, бананчик, ножик, вилочка, досточка. Начинаем. Сначала мы должны нарезать банан. Чистим его. Так вот. Теперь нарезаем. Так, мы нарезали. Я попробую. Вкусненько. Можно добавлять. Нет, я так не смогу. Напоминание. У поваров всегда должны быть чистые руки. Если у них вот такая вот досочка. Она не деревянная, она у нас пластиковая. Так. Перемешиваем. Если дети смотрят этот рецепт для своей мамы, обязательно надо брать вот так вот вилочку и придавливать к стенке. А то вот так вот просто, получается, перемешивается. А их надо мять. Вот так. И получается банановое пюре. Разминаем. Скоро у меня будет все. Вроде бы уже все. Итак, мы перемешали. Теперь нам надо разбить яйцо. Крепкое. Ну, вот сюда положим. Итак, насыпаем. Перемешиваем, да. Перемешиваем. Какая у нас красота получается. Итак, мы перемешали сахарного песку немножко по вкусу. Если банан очень сладкий, то можно совсем немножко добавлять. Итак, мы перемешали. Теперь высыпаем какао. Прикольно получается мешать.
шоколадный оттенок получается. Хотя какао это и есть, ну, потому что шоколад состоит из какао. Следующее, нам надо именно уксус полить в соду. И потом помешать в этой тарелочке, перелить и обратно, ну, потом помешать. Вот какая у нас получилась как будто. Можно разрыхлитель, но так как у нас его нет, мы взяли соду с уксусом. Сейчас будет эксперимент. Выливаем. Какая красота! Получается у нас что-то пенное. Итак, мы все перемешали. Теперь все это ставим в микроволновку на 4 минуты. Крышечкой закрывать. Вот. Закрываем. Итак, нажимаем 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ждем. 4 минуты. Итак, 4 минуты прошло. Как вкусно пахнет. Достаем наш кексик. Ой, здесь все горячее. Аккуратненько. Крышечка. Наверх к цветочку, который вырос на целый метр. Опа. Достаем. Итак, вот мы приготовили наш кексик. Решили посыпать пудрой. И буду я его кушать с чаем. Пробуем. Вкусно. О, очень советую. На завтрак. С чаем. Если пудра есть, посыпать по вкусу. А я буду кушать. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать наши видео. Иногда будет Ева тоже. Ну, это же наш канал с Евой. Итак, вы были на канале Даша и Ева ТВ. Всем пока!